Я не любви твоей прошу. Она теперь в надежном месте. Поверь, что я твоей невесте ревнивых писем не пишу. Но мудрые прими советы. Дай ей читать мои стихи. Дай ей хранить мои портреты. Ведь так любезны женихи. А этим дурочкам нужней сознание полное победы, чем дружбы светлые беседы и память первых нежных дней. Когда же счастье гроши, ты проживешь с подругой милой, и для пресыщенной души все сразу станет так постыло. В мою торжественную ночь не приходи, тебя не знаю. И чем бы я могла помочь? От счастья я не исцеляю.